вскрытому мотору и разобранному мотоциклу. Я думаю, вы уже поняли, что игра с натяжением натяжителя цепи, принудительного натяжения, ничего не дала. Судя по всему, соскочила метка на впускном распредвалу, когда я возвращал натяжитель в стандартное натяжение. В общем, теперь мотор частично разобранный. Сейчас выставляю ВМТ, проверяю метки, ну и будем делать что-то дальше. Заодно и проверять натяжку цепи уже методом такого плана. Методом правильным, так скажем. Выставил я верхнюю мертвую точку. Идем смотреть на метки. Ту-ту-ру-ту-ту. А вот и наши метки. А должны быть друг напротив друга. Итого меточка убежала. Теперь нужно возвращать ее обратно. Так, в общем, сейчас снимаем натяжитель цепи для того, чтобы ее ослабить. И тогда уже можно будет вернуть распредвал на его место по метке. Ну, а дальше тогда зазор замеряем всех деталей, в смысле клапанов. Замеряем зазор клапанов, проверяем. Раз уже разобрали, тогда будем делать все, что нужно. Продолжаем танцы с бубном. Выставил верхнюю мертвую точку по первому цилиндру, проверил зазоры и немножко был удивлен. Смотрите, распечатал вот такую вот планограммку себе для записей. Ну и вот, как видите, какие должны быть зазоры под циферкой 2 и какие есть на самом деле под циферкой 1. То есть оба 3 клапана зажаты впускных. Выпускные в норме. По максимуму, но в норме. Сейчас меряем второй цилиндр. Так же самое делаем записи. И дальше будем определяться, что нам делать. Повернул коленвал на 270 градусов, как указано в книжке. Сделал замеры. И вот что у нас получилось по второму цилиндру. Впускные зажатые. Выпускные в норме. По нижней норме. А первый цилиндр у нас по верхней норме. В общем, надо думать. Я думаю, что скорее всего впускные шайбы пойдут на шлифовку. Посчитаю, сколько лучше всего снять. Наверное, где-то по десятке, наверное. Но это надо пересчитать все правильно, тогда буду уверен уже, сколько точно снимать. Кстати, друзья, поскольку будет проводиться уже замена регулировочных шайб и крышка вскрыта, принято решение менять сальники клапанов. Куплены вот такие вот сальнички. Это сальнички от Deo Matiz Chevrolet Aveo. Они вот с такой вот пружинкой. На оригинальных пружинки нету. Из-за этого они довольно быстро выходят из строя. Планируется устанавливать дальние сальнички без снятия головы. Посмотрим, что с этого получится. В общем, взял я сегодня шайбы, отнес к специалисту в мастерскую.
на шлифовку они отказались брать их. Якобы слишком мелкие, магнит не удержит. В общем, шлифовать не будем. Шлифовал я вручную в конечном итоге. Снимал 2 десятки со всех впускных шайб, так как 2 десятки это максимально допустимый размер именно нормы. Делал я это следующим образом. Я сделал вот такую вот штуку. Ну, точнее, она у меня была, я просверлил отверстие. Здесь отверстие ровно 9,5, то есть шайбочка вот так вот сюда вот входит. Можно сказать, даже защелкивается. С обратной стороны закручивается болтик. Болтик закручиваешь настолько, чтобы шайбочка торчала как раз на тот размер, который нужно сточить. Ну и с этой стороны вот стачиваешь. В принципе, все подогнано. Сейчас попробую установить данные шайбы, установить распредвалы и замерить зазоры. Надеюсь, что все подойдет. Все будет так, как надо. Ну, а если нет, тогда еще немножко подгоним шайбы. Хочу с вами поделиться своим опытом, как я решил вопрос замены маслосъемных колпачков без снятия головы. Значит, смотрите, взял старую свечу, разобрал, снял с нее все внутренности, запрессовал в нее такую вот трубку. Она зашла как раз по диаметру. Получился такой вот переходничок. Данный переходничок подключаем к компрессору шлангочкой. Вот компрессор. Вот так вот мы его сейчас подключаем. Естественно, это все хорошо зажимаем. Переходничок вкручиваем вместо свечи. И подаем воздух. Включаем компрессор. Компрессор накачивает давление в камеру сгорания. Тем самым не дает клапанам открываться. Пока качает компрессор, спокойненько себе снимаем сухарики. Вытягиваем пружинку, вытягиваем старый маслосъемный колпачок и погнали. Ставим новый, собираем все обратно и так по очереди. Я впускные клапана сделал все уже, выпускные на первом цилиндре сделал, остался второй цилиндр выпускных. Попробую сейчас вам заснять этот кусочек. Не знаю, сейчас как-то придумаю, как камеру поставить, чтобы было удобно, видно. Чтобы вы все увидели наглядно. Так, погнали. Вот я подкрутил уже все здесь. Подаю давление. Есть. Сейчас, возможно, меня местами будет плохо слышно, когда запустится компрессор. Так что, если что, наглядненько смотрим. Сняли пружинку, сухарики. Так, теперь приступаем к снятию старого колпачка. Вот такое вот приспособка сшила, загнутая. Аккуратненько сбоку его поддеваем. Есть. Вот колпачочек наш. Там от него должна была остаться еще пружинка. Сейчас мы ее выловим.
новый колпачок. В него его хорошо смазываем.